Всем привет! Сегодня у нас необычное видео. Это будет полезный декор комнаты. А точнее, мы будем с вами прятать нашу раскладушку, которая как кровать полноценная с ламелиями, гостевая. И, собственно, мы ее задекорируем, и она у нас будет камином. А еще самое интересное это то, что мы не потратим практически ничего на создание данного камина. Так как коробку я нашла в известном месте, там где просто оставляют картон ненужный. Здесь, видимо, был велосипед. Хорошая такая габаритная коробка, как раз для меня то, что нужно. Находка была просто бомба. Дальше у нас оставались какие-то куски обоев, которые хранятся в кладовке. Ну и, собственно, понадобился только термоклей. Я сделала замеры своей раскладушки и обрезала лишнее от коробки. Получился вот такой вот каркас. Сверху потолок остался, бока. Ну, не все я подогнула. И пол я срезала, чтобы данная картонка, точнее такой короб картонный, мог одеваться сверху. Все это буду сначала примерять и фиксировать на скотч. Ну, а уже в дальнейшем планирую все приклеивать на термоклей. К основному коробу начинаю приклеивать дополнительные декоративные элементы. То есть верх камина, бока. Пока это все в живом виде, даже еще не прикрепила все на скотч. Смотрю, как это будет выглядеть. И представляю, какой будет конечный результат. Ширина камина у меня будет приблизительно 10 сантиметров, так как больше не позволяет комната, а точнее дверной проем. Сверху будет еще что-то в виде столешницы. Ну и, конечно же, все это будет приклеено крепко, все это будет красиво обклеено. Собственно, оставайтесь до конца видео и посмотрите конечный результат. Из остатков обоев выбирала цвет, более подходящий к моему камину, и решила внутреннюю часть сделать вот в таком светлом, практически белом цвете. Обклеиваю все внутренние части камина уже на термоклей. В принципе, можно было клеить на любой. Это не принципиально, но мне было так удобнее. Вот добавляю также на термоклей приклеенные уже декоративные лопасти, тоже внутреннюю часть проклеила тем же самым белым цветом обоев. Добавляю уже боковые лопасти и соединяю с передними. Заранее извиняюсь за то, что не могу показать все крупным планом. Съемку делаю точечно, а не сдалека, так как габариты квартиры все-таки не позволяют это сделать. Ну а поделку, как вы видите, я задумала большую, габаритную такую, крупногабаритную, поэтому вот приходится снимать как-то так, выкручиваться кусочками. И вот у нас уже вырисовывается наш камин. Практически готов. Осталось приклеить крышку. И вот она уже на месте сидит. Теперь осталось самое главное — задекорировать верхнюю часть в виде камина, чтобы он был очень похож. Для этого, слава богу, у меня завалялись тоже обои, цвет, не знаю, камня какого-то, как по мне, очень подходит под камин. Тут присутствуют и золотые, и серебряные переливы, и медные, и коричневые, и черные. Думаю, что будет смотреться достойно. Вот посмотрите, как уже получается. Все обклеила вокруг. Сейчас приклею еще сверху. И уже можно будет зажигать огонь. После полной обклейки, после полной сборки, конечно же, обнаружился, как всегда, какой-то минус или косяк с моей стороны.
Вот забыла сделать пол у нашего камина. Почему-то я не подумала сразу, чтобы сюда положить какой-то костерок декоративный. Необходимо, чтобы там был пол с бортиком. А еще у меня закончились обои в виде камня, поэтому принимаю решение сделать полностью в белом цвете. Вот так это будет выглядеть. Ну и, собственно, после приклеивания начинаем декорировать. Вот такая вот красота у меня получилась. И на камин я уже разместила символ года быка. Кстати, есть у меня на канале видео, как я его делала из пластикового контейнера. Внутрь камина я положила елочные фонарики и украсила мишурой. Очень похоже на тлеющие угли. Этот камин прекрасно вписался в наш интерьер. Такой камин будет оригинально смотреться не только зимой, но и в другие времена года. Просто нужно будет декорировать его по сезону. Надеюсь, вам понравился мой камин, и вы мне об этом напишите в комментариях. А также поставьте лайк и подпишитесь на мой канал. Огромное вам спасибо! Подпишись на канал BHB Left.